Наскочила светочня за милем миль. Скажи, совсем затмила светочня сознание неба самого темня. Не помнил мир неправый, чтоб поход настолько был несправедлив, как тот. Немного дней водил Парвиз войска, увы, была страна армян близка. Тревоги весть летит к Михинбану, что вторгся неприятель в их страну, что он потоком грозным хлынул. Нет, какой поток, то море страшных бед. Какое море ужасов потоп, нет ни дорог свободных и ни троп. Бану не растерялась, в ней давно созрела мысль, что горе суждено, и был начальник крепости умен, к осаде крепость приготовил он. А крепость, простоявшая века, была и неприступна, и крепка, но так ее сумел он укрепить, что крепче и Кремлю небес не быть. Дорога, по которой в крепость шли арбы с пшеницей, с сеном той земли, напоминала небо Млечный Путь, покрытый звездной зернью вечный путь. За крепостной стеной, что вознеслась зубчатым гребнем в голубой атлас, за каждым из зубцов гроза врагам, сидел не просто воин, сам Бахрам. Рвы доходили до глубин земных, и так вода была прозрачна в них, что по ночам дозорным со стены бывали звезды нижние видны. Вся крепость так укреплена была и так припасами полна была, что даже и небесный звездомол лет 100 зерна того не промолол. Как звезд при овне было там овец, коров, как звезд, когда стоит телец. Описывать запасы всех одежд нет смысла нам, а счесть их нет надежд. Теперь Бану заботилась о том, чтоб власть в народе укреплять своем. А Бери думу думала одну. Она своим начальникам Бану в Архаду в горы весть передала, мол, таковы у них в стране дела. Его судьба, увы, ее страшит. Пусть он укрыться в крепости спешит. Не думал он в укрытии засесть, но чтоб обиды Бери не нанесть, он все же нужным счел туда пойти, но с тем, чтоб не остаться в заперти. Над крепостью была одна скала, быть башней крепостью небес могла. На ней Фархад решил осады ждать, чтоб камни в осаждающих метать. А между тем туда спешил Хосров. Придя войска, расположил Хосров от места укрепленного того в полмили расстояния всего, а сам со свитой выступил в объезд обозревать твердыню здешних мест. Внимательно он местность изучал, на крепость взоры часто обращал, обдумывал, рассчитывал, но взор не крепость видел на высотах гор, а небо на земле. Как небо взять, где силу и дерзание, где бы взять? Так размышлял и каялся Парвиз, но не совсем отчаялся Парвиз. В походе пользы, может быть, и нет, но сожаление путь, не путь побед. Хосров на ту скалу направил взгляд, где на вершине пребывал Фархад. Как жемчуг драгоценный на челе, Хосров его заметил
обратившись, так сказал: осведомитесь, кто дерзкий, тот храбрец, угрозы и смятения сердец. Погнал коня один из тех людей, к скале приблизился и крикнул: эй, желает знать великий шах Парвиз, кто ты такой, чем занят, назовись. И так Фархад ответил со скалы: себе не стану расточать хвалы, я каменитым не принадлежу, я именем своим не дорожу, оно мне чуждо стало. Нет, оно исчезло в прах, в золу превращено огнем любви, в которой весь зажжен, я своего же существа лишен. Но люди легкодумны, потому небытию не верят моему, и прах мой, поминая не в укор, Фархадом именую до сих пор. От столь глубокомудро скорбных слов чуть не лишился разума Хосров, и ревностью сжигаем, думал шах, есть сладость в этих смыслах и словах. Красноречив соперник мой Фархад, но в сахаре он мне подносит яд. Убить змею шипучую не жаль, не ползай и при случае не жаль, чтоб не вонзился терний в ноги прочь, он мой соперник, из дороги прочь. Пришла пора стянуть на нем аркан, пробить ему в отходный барабан. И крикнул шах: эй, люди, кто храбрей, ко мне его доставьте поскорей. Увидел с высоты своей Фархад, что мчится в 10 всадников отряд, и громко закричал оттуда вниз: эй ты, Сардар, Хосров ли ты, Парвиз, или не Хосров? Ну уши ты открой и вслушайся в мои слова, герой. Своих людей ко мне ты с чем послал, как-то меня ты в гости приглашал? Да разве приглашений путь таков, что требовал бы 40 подков? Если смерти ты меня обрек, мне это не во вред, тебе не впрок. И грех пред Богом и перед людьми за 10 неповинных жертв прими. Ты волен мнить, что это похвальба, однако шлема не снимай со лба. Метну я камень в голову твою и лунку шлема твоего забью. Вот мой привет, и вот второй, проверь, сбиваю с шлема острие теперь. Фархад метнул за камень в шлем, и лунку сшиб, и острие затем. Сказал: вот подвиги людей любви ты видел сам, и воины твои, как медок глаз мой, как сильна рука, ты уведи скорей свои войска, иначе сам себя же обвиняй, всех истреблю поодиночке, знай. Хоть пощадил я череп твой, а все ж и сам ты головы не унесешь, а потому благоразумен будь, и с головой ступай в обратный путь. И милосердию ведь пределы есть, не вынуждай меня, Сардар, на месть. Я не хочу, чтоб каждый камень мой стал неприятельскою головой, но мне в себе несущему любовь я верю, Бог простит и эту кровь. Тебя он шахом сделать захотел, мне прахом быть назначил он удел. Однако дело, коим занят шах, стократ презренный прах в моих глазах. Дороги гнета день и ночь скача, конем насилия
все и всех топча, ты тем ли горд, что кровь и произвол ты в добродетель царскую возвел. Моей речью можешь пренебречь, но страшно мне, что ты заносишь меч и туч войск на ту страну ведешь, куда тебя вела любовь. О, ложь! Свои уста, язык свой оторви, ты говорить не смеешь о любви. Рассерженный Хосров остался нем, Фархад пробил сначала камнем шлем, теперь, произнеся такую речь, вонзил он в сердце Шаха острый меч. И в сердце уязвлен Хосров ушел к своим войскам, зол суров ушел. Войска печали кравчие цари, и шах нищий, все равны в любви. Любовь для нас, как власть царям, сладка, но есть соблазн и в доле бедняка. Вот и закончился наш сегодняшний вечер.